куда, скажите мне, вы все спешите, братцы, ропща, что дети наши не растут? Минуты эти никогда не повторятся. Мгновения счастья снова не придут. Мы каждый день куда-то все спешим, пытаясь время обогнать, с судьбой играем. Куда-то все торопимся, бежим, и жизни путь неумолимо сокращаем. Быстрее отучиться в школе мы мечтаем, чтоб поскорее взрослым стать уже. Потом мы с грустью школу вспоминаем, когда уходит жизнь в занос на вираже. Уверены мы с детства, что работа поможет вскоре независимыми быть. Но, наглотавшись трудового пота, мечтаем снова детство возвратить. Спешим успеха в жизни мы добиться, разбогатеть, построить дом, купить машину. Нам некогда на миг остановиться, мы покоряем за вершиною вершину. А жизнь проходит, и однажды, оглянувшись, мы понимаем, что спешили зря, что лучше по утрам, от сна проснувшись, смотреть, как зарождается заря, и кожей ощущать, как дует ветер, и видеть солнце свет, и слушать шум листвы, от счастья ликовать, когда смеются дети. Не торопись, и остановишь время ты.